Є в мене дійсно родичі в Росії, яких я поважаю, яких я люблю, але російська влада і ці родичі це якби несумісні речі, звичайно, але росіяни це все-таки більше друзі, більше родичі, а не, не вороги. Ну і чого ми зараз від того, що вони так придумали собі якогось віртуального врага і з ним борються? Того, що вони просто не знають, ну, що відбувається. из-за того, что это касается каждого из нас непосредственно, вот, нам необходимо делать свой выбор какой-то да, и что-то предпринимать. Сидеть и ничего не делать, оно не дает никаких результатов. Не ответить на агрессию, я считаю, что это полный бред. Ну и создается такое впечатление, что нас действительно просто сдают без боя, просто чтобы не потерять какую-то свою маленькую власть. Исходя из этого, надо треба давати можливість народу, народу об'єднатися, народу проявляти ініціативу і захищати свою землю всеми способами, які могли бути. Те, що підтримка потрібна, це, це зрозуміло. Це, це було завжди, ну завжди, насправді завжди в всіх країнах і навіть зараз, може, ви не знаєте, е, існують ті самі, наприклад, стрілецькі клуби, де людина може е, при бажанні прийти освоїти там. какие-то там основы, владение, поводжение с оружием. Как бы исходя из э, несопоставимости сил э, да, нашего, как это ни странно звучит, э, соседа, который выступает в роли врага, это необходимо населению давать возможность э, легально получать э, как-то вооружаться, как-то организовываться. Я давно считал, что надо всех вооружить. И все дураки себя перестреляли уже давно. И осознание того, что если ты хочешь сделать противоправное действие, то ты задумаешься, что у человека может быть с собой оружие. У тебя может, если он там грабит квартиру, ты можешь получить пулю. Или это будет определенным сдерживающим фактором. Когда, не дай бог, если будут происходить какие-то события, сидеть и смотреть на это все в телевизоре, этого, я думаю, никто, ну, нормальный адекватный человек себе этого не позволит. Приходится свое право быть свободным отстаивать. Ну а иначе нет, нет у нас другого пути.